Всем привет! Сегодня будет последний сенокос в этом году. Вон я только вот включил и думаю, а может заснять? Травы выросло очень много даже. Что-то дети в последнее время даже не игрались тут. Сейчас скосим и уже обещают плохую погоду, будет сырость и потом уже не до этого. Все, сейчас начинаем работать. Вообще, ребят, после того, как удобрение сыпал, я вроде даже ничего не снимал, но трава стала расти вообще капитально. Вон тут, блин, вот сейчас туда-назад проехал, вот тут 2 раза, и вот здесь проехал, уже 2 корзины полные. Давно не подстригал, да. Try to fight alone, 'cause sometimes we just don't know that we can do anything together. На этом все, ребят. Траву я на этот год скосил. Так вот это выглядит. Дети что-то сейчас последние пару недель совсем мало игрались, не знаю почему. Ну, может, пока будет сухо, еще будут здесь играться. Ну, я, наверное, думаю, что да. Ребята, вчера было закрытие сенокоса, а сегодня будет открытие осенней, скоро уже и зимней поры. Сегодня первый раз зажгем опять наш вот этот вот каминчик, или по-немецки офен на это говорят. Достану сейчас декорацию, которая была летом, там лежала. Декоративные чурочки березовые. Так. И будем пробовать разжигать. Сначала их уберем на низ. То есть в корзину, так сказать. Вот разжигаю вот такой вот бедой. Опаля. Ребят, короче, буду сейчас разжигать. Положим пару чурок, пару мелких щепок. Наверх чуть-чуть покрупней. О, замочил. Береза, я думаю, она уже высохла. Ну, я надеюсь, что она высохла. Корой сделаем на низ. Я-то не профессионал. У меня еще вот с того года остались вот такие вот прессованные опилки. Они так вот легко ломаются. Вот они. Тоже наверх положим, чтобы огонь подхватился хорошо, может. Ну и будем пробовать разжигать. Я думаю, получится, конечно, должно. Все быстро схватилось. Сразу слышно. Слышите? Сразу слышно, как березовая кора начинает гореть, хрустеть, трещать. О, сейчас будет, наверное, гореть, я думаю, должно. Дымок что-то так крутится там. Так, ребят, на этом все. Я буду закругляться. Дрова вроде бы разжигаются, уже даже и хорошо горит. Сезон, короче, открыт. Летний сезон в огороде закрыл сенокос, этот открыл. Понравилось это видео, ребят, как всегда, лайк, пишите комментарии. Верные подписчики всегда мне пишите, я рад. Ну, конечно, было бы интересно, может быть, поднялся бы тогда больше азарт, если бы были бы новые люди, которые мне писали бы. Ну ничего, я и с этими очень довольны, и мне интересно. Ну, скажем так, чем больше подписчиков или отзывов на видео, тем больше у людей появляется азарт, настроение заснять что-то новое. И чем больше отзывов, тем интереснее. На этом
обращение к вам, если вам нравятся мои видео. Рассказывайте про меня своим друзьям, может они тоже зайдут и посмотрят, что-то напишут, может поставить лайк. Бывает и частенько и дизлайки ставят, но это не беда. Короче, ребята, всем пока, а я еще отдохну немножко возле огонька.